Для вас пожарит Левка Григорьевича, вот. Черниговщина, Киевщина, Харьковщина, а про Донеччина и Луганщина. Вам слово. Остальное. Остальное питание, будь ласка. Да? И... меня зовут Владимир, фамилия Воронин, я предприниматель, громадский деятель. в последнее время, когда война началась. Я буду российский, это чтобы думать. Значит, вопрос касается конституционного строя Украины, вопрос касается территориальной громады Украины, вопрос касается нашей жизни, экономической в том числе. Я хотел бы узнать, ну, в принципе, представителя партии, да, хотя партии я не люблю и не уважаю как раз по этому поводу, потому что 20 лет существования Украины, к сожалению ставят ну, в тупик партии многие. Да? Вот вопрос территориальной громады и ее легитимности, э, э, то есть в стране, потому что с недавних пор я, когда начал заниматься этим вопросом, узнал, что, к сожалению, территориальные громады практически по всей стране не зарегистрированы. Территориальные громад, э, как таковых, как юридических э, образований публичного права не существует. Соответственно, если нет первичного э, субъекта государства, то как может государство вообще существовать? То есть я много ответов слышал, много ответов видел на видео. К сожалению, я считаю это корень зла в первую очередь у нас в стране, потому что если не существует территориального положения в 1996 году, когда приняли конституцию, после конституции получается, что э, должны были партийные работники собрать людей, объяснить, что образовалось новое государство. Понимаете? -ка? А в новом государстве первичный субъект государства является территориальная громада. А если до сих пор, в течение 20 лет, э, территориальная громада не существует как субъекта и коллизии, ну, я вам просто могу примеры привести очень много, конкретно по городу Рубежному, ну, я собрал с единомышленниками достаточно много, мы собрали документов, вот как вот. Вот вопрос территориальной громады интересует. Давай. Там було, там, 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 ти не знає, Дякую вам за запитання. Ви знаєте, для того, щоб відповісти вам на питання, чому територіальні громади не є суб'єктом виборчого процесу, потрібно трішки далі війти. В процес формування права. Тобто, питання стоїть суб'єктності, питання стоїть об'єктності. Якщо ми говоримо про суб'єктність, то значить, хто може впроваджувати ідеологію і хто може приймати участь у виборах для того, щоб мати представництво людей? Зараз ви піднімаєте тему. Яка, в принципі, змі... змінює назву, по вашому розумінню. Тому що якщо ми зараз знаєте, візьмемо і скажемо, у нас немає партії, тому що партії вичерпали свою довіру, от вони за час існування показали, що їх може бути багато, тому ми створимо територіальні громади. Так? Ні, Але це що Ну, Для того, щоб ми могли ідентифікувати територіальну громаду, то вона теж буде мати назву. І туди прийдуть ті ж люди. Якип будут тут вы неправильно, правильно вы неправильно понимаете. Вы либо Конституцию не учили, вот, честно. Я извиняюсь, буду перебивать, потому что я больше двух лет э, занимаюсь этим вопросом, вот изучаю. Э, просто получилось подмена, вы сейчас опять же подменами говорите, понимаете, в чем э, Первичный субъект, э, фактически, я считаю, что э, произошло преступление перед народом, и э, партийные деятели, там, коммунистической партии конкретно, да, когда образовалось государство в девяносто шестом году конституцию, когда приняли, то есть я считаю, что образовалось государство Украины и по конституции получается первичный субъект, получается территориальная громада. Мое мнение, я думаю, так, что вот как раз когда приняли конституцию горисполкома СССРовских, назовем так, которые до сих пор сейчас существуют вертикально, вот вы попытались там объяснить, да? То есть должны были собрать людей и должны были сделать сборы людей и объяснить ситуацию. То есть сейчас Конституция такая, сейчас законодательство другое. А мы живем до сих пор по СССР сказать, вертикали вот этой всей. И нами управляет фактически государство. То есть нет народовластия как такового, как прописано в Конституции. Понимаете о чем я? Все я понимаю. Отправим вам ответственность, чтобы вы это понимали. громада предпочитает принятие решения громады людьми, Які проживають на території цієї територіальної громади. Тепер уявіть собі, збирається територіальна громада міста Києва. Послухайте, існують зрозумілі речі, які не можуть бути здійсненими, Тому що для того, щоб... Дати можливість виступити членам цієї громади та не впати ні дня, ні місяця конференція представників. бажаючих буде дуже багато конференція представників спокійно виступає. Будь ласка, так в цьому і заключається демократичний принцип теж в цьому заключаються. Будь ласка, але яка різниця як назвати це в будь-якому випадку використання можливості повноцінної реалізації?

я до вас, вас звонил, у нас еще две зубцычья, село Тошкарка чекают бойцы. Далее у нас сегодня громада в Сиверском Донецке. чекающая громада, активисты.

第二。